со стороны. Я тоже член рабочей группы вчера, один из предпринимателей. Смотрю, я на это со все, на все со стороны. Вот здесь есть активисты, которые якобы, у которых нет ни одного лотка, и они там берут и, ну, грубо говоря, там поносят предпринимателей. Которые я согласен, что 20 лет у нас не было положения в городе, что ставили эти лотки как попало, но этого положения не было. Было бы это положение, был бы какой-то механизм законный получения документов, я думаю, здесь бы не было всего этого мероприятия. А просто смотрите, на сегодняшний день получается ситуация такая. Ты живешь себе такой, занимаешься какой-то предпринимательской деятельностью. В нашем случае это лотки. Да? Вот став, ставим лотки, там как-то с них зарабатываем. Возьмем в пример любого другого человека, который чем угодно занимается, завод свой строит. И приходит такой момент, когда его приводят сюда и говорят: вот слушай, сейчас вот от пяти активистов, которые в процессе производства на заводе ничего совершенно не понимают, будет зависеть твоя дальнейшая судьба. А кому бы это понравилось? Скажите? Это мы на бой.